Добрый вечер, дорогие телезрители! Однажды у доктора Карла Меннингема, известного американского психиатра, спросили, что бы вы посоветовали тому, кто находится на грани нервного срыва. Логичным был бы ответ обратиться к психиатру, но, к великому удивлению, он ответил: я бы посоветовал ему закрыть свой дом и пойти искать человека в нужде, а затем сделать что-нибудь, чтобы помочь ему. Несмотря на то, что последний год был очень сложным для всех, но в нем также нашлось и много положительных моментов. Одним из таких моментов стали открытые сердца людей, готовых сделать многое ради спасения других. Эти люди каждый день рисковали своей жизнью, жертвовали своим временем, открывали двери домов, отдавали свои сбережения в помощь пострадавшим. Они не стали наблюдателями со стороны, не сидели и не ждали подходящего случая. Они замечали вокруг себя нужды людей и сразу же действовали. Действовали быстро и не задумываясь. Возможно, многие слышали об удивительном случае, когда в 1976 году в Ереване сорвался в воду троллейбус, проезжавший по дамбе. 92 пассажира оказались заживо погребены на 10-метровой глубине. Все они были обречены на неминуемую гибель, если бы не одно обстоятельство. Именно в это время вдоль озера совершал тренировочную пробежку многократный чемпион мира по подводному плаванию Шаварш Карапетян. Он, не задумываясь, нырнул в замутненную воду и стал вытаскивать потерявших сознание пассажиров. Более 20 минут в ледяной воде, 20 спасенных жизней. Когда Шаварш очередной раз выныривал на поверхность, столпившиеся на дамбе прохожие видели, что все его тело истерзано осколками разбитого окна. Карьера 11-кратного рекордсмена мира была оставлена навсегда в той ледяной воде. Но цена этому была гораздо больше – спасение людей. Бывают моменты, когда, помогая другим, ты что-то теряешь. Но главное помнить, что взамен ты можешь получить гораздо большее. В суете этой жизни, на бегу, мы часто не замечаем, что кто-то совсем рядом нуждается в нашей помощи. И порой принести кому-то лекарство или купить продукты значит ровно так же, как вытащить утопающего из ледяной воды. Оглянитесь по сторонам. Вокруг вас найдутся люди в нужде, а вы всегда найдете возможность, как им помочь. Жизнь всем нам предоставляет такую возможность. И все, что нам нужно, это увидеть нужду близкого и не остаться равнодушным. Наша жизненная миссия — не дело случая, а дело выбора, потому что история нашей жизни пишется не пером, а поступками. Всего вам доброго!